Première chose, Первая вещь c'est sa tenue. – это наша поза, как мы стоим. Vous prenez le produit, Берете средства, Quand vous prenez le produit, systématiquement, je m'assois. то есть, когда я беру средства, я вот Je suis pas как бы comme ça, приседаю, да, то je есть suis pas comme я ça. нахожусь в таком удобном Je suis pas là, положении, comme у ça. меня не подняты плечи, я не сгорблена, я как будто чуть-чуть на согнутых ногах присаживаюсь. Pieds à la hauteur des épaules. Je suis pas comme Ноги на ça. ширине плеч, да, то есть я их не расставляю, не свожу вместе. Удобная поза, ноги на ширине плеч. Les genoux légèrement. Колени немножечко согнуты, слегка. Si je me tiens comme ça, les épaules montent. Если я буду прямо вот так стоять, да, то есть плечи сами собой начнут подниматься. Et Будет tous les скованность. matins, tous les soirs, il faut vérifier que les épaules soient bien. Каждое утро, каждый вечер обязательно проверяйте, что ваши плечи расслаблены, что они опущены вниз. Une fois que j'ai pris ma position, Как только я приняла свою правильную позу, je vais prendre la lambée. я беру в руки свое средство. Ok. Moi, j'en habille un petit peu. Я беру совсем немножечко сейчас. Habituellement, j'en mets une goutte. Одну капельку сюда, одну капельку, по одной капельке на щечки, на подбородок, Une goutte. на шейку. Une goutte. Et surtout, ne jamais. И обязательно, очень это важно, не забывайте о шее. А декольте. À partir de là, И сейчас, смотрите, я разогреваю эссенцию в ладонях. et la renaissance devient la vôtre. И таким образом эссенция становится именно вашей эссенцией. Она с вами срастается, сживается в тепле. Votre odeur, votre Это ваше bénéfice. тепло, это ваш аромат. Она становится вашей эссенцией. Et à partir de là, séance de respiration. И теперь начинается сеанс De respiration. дыхания. Jamais appliquer un produit sans faire sa séance de respiration. Tous les jours, donc soit on en fait une. Никогда не наносите средства без предварительных упражнений дыхательных. Да? То есть обязательно хотя бы один глубокий вдох. Soit on la fait 3 fois, Лучше сделать 3 раза, soit après c'est là. Soit полной грудью. matin et soir, Утром и вечером. on doit prendre toutes ces odeurs. Мы должны впитать в себя все эти ароматы, все запахи, втянуть их в свой организм до мозга. Respiration, respiration. Дыхание, дыхание, дыхание. Et on l'applique. И затем наносим, И распределяем on средства. On l'applique Распределяем ушки et là. и шею обязательно. Puis on va travailler des points dits de digitopression. Затем воздействуем на точки. Это своего рода точечный массаж. Je vais ici. Je Первая fais pas точка. ça. Je fais pas ça. Я не просто так вот накладываю Je пальцы. fais pas Нет, ça. не так, не так. Prends Смотрите, как она берет большими пальцами je под tombe подбородок juste sur le point. Qui и est là. попадаю именно вот в нужную точку. Juste le point qui est là. Вот здесь находится точка. Ce point-là, avec celui-ci, И эта точка, и вот здесь вторая точка на бровях. c'est un décontractant pour les yeux. Это расслабление и стимуляция кровообращения для контура глаз. Yeux en connexion avec les reins. А как вы знаете, контур глаз у нас связан с состоянием почек. Comme je suis une princesse dans ma salle de bain, Так как я чувствую себя принцессой в своей ванной комнате, que je pense à moi, я думаю только о себе. on en profite quand on fait le point là, И когда я делаю Да. эти точечные нажатия, de se dire combien de litres d'eau je vais boire par jour. я думаю о себе, я сосредоточиваюсь на себе, я думаю, сколько литров воды я должна выпить. Est-ce que je vais l'emporter au bureau? Должна ли я взять бутылочку воды в офис? Comment je vais boire? Как я буду пить? Comment j'élimine? Как я буду On выводить воду peut из faire un petit peu организма? le point avec ses reins. То есть я думаю о почках, все взаимосвязано. Arrivé ici, on pince, on pince, on Затем pince. мы подошли к бровям, да, щипаем, как она до этого уже Poubelle, говорила. poubelle. То есть On выводим все свои шлаки и вредные вещества, pense plus. все выбрасываем, ни о чем не помним, мысли On все arrive вышли из ici. головы. Следующая точка Point du foie. – это печень.